Привет всем! Мы рады видеть вас на нашей площадке. Сегодня мы обсудим с вами, можно ли вывести свой бизнес из глубинки на всероссийский уровень с нашим гостем, бизнесменом Денисом Савостиным. Внимание на экран. Возможно ли связать детскую мечту с престижной профессией? Ответ на этот вопрос знает Денис Савостин, успешный бизнесмен. Будущий предприниматель родился в Якутске в семье заслуженного пилота. После школы у Дениса был выбор – либо освоить романтичную профессию летчика, как и его отец, либо пойти изучать иностранные языки. Он выбрал второй вариант – поступил в Благовещенский государственный педагогический университет, где изучал китайский язык. Будучи студентом, Денис подрабатывал в качестве профессионального приглашенного переговорщика, что помогло ему погрузиться в мир авиации. В 2005 году Денис образовал компанию, ориентированную на инновации и осваивающую программы поставок аэропортового оборудования ведущих мировых производителей. Сейчас компания Савостина – лидер рынка. Любимая цитата Дениса: «У человека, родившегося в городе, где зимой температура воздуха достигает минус 55 градусов, есть выбор – либо выжить, либо замерзнуть. Я всегда выбираю первое, ставлю цели и достигаю». Как вывести свой бизнес из глубинки на всероссийский уровень? И от чего это больше зависит? От удачи или от труда? Бизнес – это определенно сложная и кропотливая работа. И в этом деле определенно трудно стать успешным и вывести свой бизнес на всероссийский уровень. Друзья, чтобы подробнее разобраться в этой проблеме, нам нужно разделиться на две группы. Оптимисты – те, кто считает, что можно построить успешный бизнес и вывести его на всероссийский уровень даже в небольшом городе. Самое главное – это упорный труд и ответственное отношение. Пессимисты же считают, что успешные кейсы бизнеса в Якутии – это стечение обстоятельств и удачливости, повторить которые нельзя. При этом, друзья, важно, чтобы вы старались перетянуть на свою сторону как можно больше людей из противоборствующих. При этом оптимисты у нас будут справа, А пессимисты будут слева. Делимся. Итак, встречаем нашего героя. Человек, сделавший себя сам. Успешный бизнесмен. Денис Савостин. Денис, здравствуйте. Всем привет! Сейчас вам дается ровно минута, чтобы вы рассказали о себе. Меня зовут Денис Савостин, мне 45 лет, и я молодой. Я родился в городе Якутске, так же, как и вы. Не могу не рассказать о своем детстве. Не хватало денег на какие-то карманные расходы, и тогда я начал свой путь бизнесмена. Все было очень просто, у меня появилась идея копировать игры, которые были раньше на приставках. Это было записано на кассетах. Я не знаю, может быть, многие из вас уже и не застали это время. И я просто продавал их на рынке. Это были мои первые деньги. А такие уже настоящие, серьезные и официальный заработок это был, когда я мыл самолеты в 13 лет. Конечно же, я считал, что я выбрал свою профессию и хотел стать летчиком. Но судьба распорядилась по-другому. Я пошел изучать иностранные языки и благодаря этому начал свой путь бизнесмена. В 2005 году я создал свою компанию. Это был стартап, и на сегодняшний день она лидер по российскому рынку в области оснащения аэропортов. Считаю, что нужно пробовать и рисковать, и открывать свое дело, и верить в себя. Это главный секрет становления бизнесмена. Сейчас небольшое блиц-интервью, быстрые вопросы, быстрый ответ. Так, первый вопрос. Что такое успех и считаете ли вы себя успешным? Вы знаете, я точно считаю, что мне повезло. И повезло то, что я набрался храбрости открыть свое дело. И, конечно же, мне повезло. А что касается успеха, пока я не раскрыл формулу успеха, думаю, что еще все впереди.
Действительно ли, что многие бизнесмены думают только о выгоде? Я с этим не согласен. Ну, даже на примере своего нового проекта «Мархинская», который сейчас мы делаем в республике Саха-Якутия, это больше такой проект для души, направленный на социальную сферу. Поэтому, ну, лично говоря о себе, для меня это не исключительно какой-то заработок, это должно быть прежде всего любимым делом. Если мне это не нравится, то я этим не занимаюсь. И деньги для меня лично на втором плане. Думали ли вы когда-нибудь бросить все и стать обычным человеком со стабильным заработком? Честно говоря, я не работал в найме. Да, я работал в 13 лет, это вот был, наверное, единственный мой опыт. И я подрабатывал в туристической компании. Не уверен, что я бы смог работать на кого-то сейчас. Я готов к тому, чтобы начать дело с нуля, но пойти в найм, наверное, нет. Как вы считаете, важна ли репутация в бизнесе и существует ли вообще институт репутации у нас в России? Конечно же, это основа из основ. Я больше верю в купеческое слово, нежели в контракт. И если говоря лично обо мне и о моей компании, то для моих партнеров прежде всего это слово Дениса Савостина. Как только перестанут верить мне, как основателю компании, как лидеру, я думаю, что и компания потеряет свой успех и свои позиции на рынке. Репутация – это номер один. Можно ли назвать вас якутским парнем? Точно да. Итак, Денис, сегодня перед вами те, кто постарается узнать вас немного поближе, но и пообщаться по нашей теме. Это у нас и студенты, и рабочая молодежь. Справа от вас расположились оптимисты. Они считают, что можно создать успешный бизнес в небольших городах и вывести его на всероссийский уровень. Самое главное – это ответственное отношение, ну и, конечно же, кропотливый труд. Слева от вас расположились пессимисты. Они считают, что примеры успешных бизнесменов из Якутии – это все-таки пример удачливости и удачного стечения обстоятельств, повторить которые нельзя. Вот, соответственно, друзья, мы уже обращаемся сейчас к вам. Пожалуйста, поделитесь, почему вы заняли ту или иную позицию, чем обусловлен ваш выбор. Ну и давайте начнем с оптимистов. Удача в этом играет свою роль, да, я не спорю с этим, но все зависит от человека, потому что в бизнесе, как и в любом деле, не может все идти хорошо, и тут уже играет роль именно сила воли и терпение человека. Пессимисты? Я пессимист по этому вопросу. Я считаю, что в основном влияют как раз-таки связи и удача. То есть человек может сколько угодно стараться, сколько угодно пытаться, но если у него нет нужных связей, если он не получил, за свою жизнь не поговорил с нужными людьми, и если человек, банально невезуч, то у него очень мало шансов, что его бизнес не только выйдет за пределы Якутии, но даже в самой Якутии продержится больше, чем какое-то небольшое время. Оптимисты, ваше мнение? У нас есть примеры, у нас есть люди, которые добились такого огромного успеха. И вообще я считаю, что один случай – это случайность, два совпадения, а три – это уже закономерность. У нас таких случаев намного больше, чем 3. И поэтому я считаю, что все-таки вы можете развить свой бизнес за пределы Якутии, за пределы России, если у вас есть к этому интерес, если у вас есть какая-то интересная идея. Пессимисты? Я пессимист, как бы это грустно не звучало. Многие люди, сотни, даже тысячи людей пытаются также развиться, но это лишь единицы. Все люди, которые как-либо пытались развиться в том же деле, как наш многоуважаемый гость, не смогли развиться. Они остались на обочине жизни. Все, что они смогли сделать, ничего. Пожалуйста, оптимисты. Лично я выбрала эту сторону, потому что я считаю, что все зависит от самого человека. Если он хочет, он делает, а не так вот лежит, мечтает там, типа, вот я хочу быть бизнесменом, но тем самым он ничего не делает. Все зависит от человека. Спасибо, аплодисменты. Легко подняться вверх, если тебе сверху протягивают руку. И случай того, что наши предприниматели выбрались на мировой рынок, это случай исключения. Ну что, друзья, сейчас вы можете задавать свои вопросы нашему гостю Денису. Пожалуйста, давайте начнем с оптимистов. Скажите, пожалуйста, несколько вопросов.
Касательно вашего бренда «Мархинская», как вам пришла идея сделать именно такую подачу бренда, такую инновационную, которой еще нигде нет на рынке? Я еще такого не видел. Если у вас планы по расширению, то есть это не только мясо, но также, возможно, какие-то сырная продукция, молочная продукция, либо же мед. Так получилось, что предприятие, которое на сегодняшний день развиваю и возглавляю, оно принадлежало не мне, не я его создал. Это предприятие, которое было создано моим тестем Кабохиным Владимиром Филипповичем. И так получилось, что трагедия коронавируса, которая затронула многих семей, она коснулась и нашей семьи. И мы в феврале месяце похоронили Владимира Филипповича. И по большому счету у меня не было выбора, мне пришлось вернуться в город Якутск. Признаюсь, я не планировал, наверное, уже я стал забывать свой родной город, потому что красивая, комфортная Москва, она затягивает. И когда я приехал в Якутск уже для того, чтобы взять на контроль и управление данное предприятие, я пошел по своим местам, где я рос в детстве. И зашел как раз в свой дворик, и там молодежь жарила шашлыки. Как раз это было время Великого Поста, я отказывал себе в мясе, и ребята позвали меня, говорят, давайте к нам. Они увидели, что кто-то не местный, да, ну, не знаю, как это они определили. Я говорю, а вы из Москвы? Я говорю, да нет, я здесь родился. Вот мой дворик, вот моя квартира. Они говорят, давайте к нам шашлыки пожарим. Вы такого мяса у себя в Москве не поедите. А я говорю, а что за мясо? Он говорит, да это наше, мархинское. И тогда у меня уже появилась идея создать этот бренд. Ну, по сути, это был ребрендинг. И я как раз назвал этот бренд назвал «Мархинская». И уже у меня начала выстраиваться вся логическая цепочка и различные идеи, как это сделать по-другому. Вы знаете, я никогда не занимался ритейлом в области мяса или мясной продукции. Просто я, наверное, сам по себе такой человек смелый, креативный. И вокруг себя мне удалось собрать очень хорошую, сильную команду, которая по энергетике такие же, как я. И мы начали с ними сразу выстраивать эту работу. Я пришел домой поздно вечером, говорю, ребят, все, поехали, бренд «Мархинская». Мой директор по маркетингу Ольга Леонова начала выстраивать, как это должно быть, потому что я сказал, что это история локальная, про Якутию, там должно быть связано и с нашей культурой, да, якутской. Что касается наших дальнейших планов, ну, можно об этом говорить часами. Хочу сказать, что планы делятся на различные направления, потому что одним из наших планов это на сегодняшний день наращивание производства мяса свинины в нашей республике. Дело в том, что мы производим сейчас около 250 тонн ежегодно, а рынок потребляет около 8 тысяч тонн. Местные производители производят чуть больше 10%. Поэтому моя задача наращивать производство и увеличить производство мяса локально в республике. А вторая задача – это разработка линейки вкусных мясных деликатесов и гастрономической линии. Кстати, сегодня присутствует один из моих членов команды, Александр Пантюхов, очень известный шеф, который будет как раз над этим работать. Потому что я хочу сделать... У нас есть местные производители, очень достойные, вкусные, и ни в коем случае я не хочу с ними конкурировать, да, потому что это наши коллеги по цеху. Мне хочется сделать по-другому. Поэтому получится или нет, наверное, это уже будет чуть позже, и оценивать будете вы. А что касается расширения, да, мы планируем на сегодняшний день создать собственную расширенную сеть фирменных мясных магазинов. Кстати, уже потеплело, скоро на улицу выйдут наши красивые фудтраки, кто их не видел, тоже такая классная очень идея. Поэтому, ну, у меня очень хорошие позитивные планы.
Есть пока, наверное, это планы, идеи. Я на самом деле называю это больше, наверное, мечты, да? Создание некого локального бренда, под которым можно будет объединить местных производителей. Потому что у нас есть замечательные сыроделы, у нас обалденные сыры, у нас очень вкусное масло, у нас замечательное молоко. Здравствуйте, меня зовут Аркадий, и как вы уже говорили, вам 45 лет, значит, ваше детство и подростковый период и начало вашего бизнеса как раз прошли через суровые годы, через 90-е и нулевые. И как это сказалось на вашем бизнесе, и бывали ли у вас моменты, когда вы переступали закон в создании своего бизнеса? В это время я учился в городе Благовещенск. Благовещенск, он такой был город законопослушный. Поэтому, и опять же, у меня не было свободного времени, потому что когда оно находилось, я занимался спортом. Что касается, переступал ли я закон, честно говоря, я стараюсь всячески быть законопослушным гражданином и также строю, на этих основах строю свой бизнес. Но правила дорожного движения я нарушал, наверное, поэтому. Хорошо, аплодисменты. Давайте последний вопрос со стороны оптимистов. Здравствуйте еще раз, меня зовут Руслан. Ну, вы занимаетесь торговлей. Но, по моему мнению, и думаю, многие со мной согласятся, поставка аэропортового оборудования – это торговля довольно необычная. И хотелось бы узнать из первых уст, с какими специфическими проблемами сталкивается такой бизнес, с которыми не сталкивается, допустим, обычный ритейл, импортер или дилер. Спасибо. Вы знаете, мы сейчас говорим о моем основном бизнесе, это оснащение аэропортов. Дело в том, что, да, действительно, мы начинали с дистрибуции и, как правило, подписывали эксклюзивные договора, но на сегодняшний день мы также и локальный производитель, то есть мы не только продаем, мы и создаем локальный продукт. Начиная с 2018 года я вывел на рынок 3 новых бренда, которые на сегодняшний день уже завоевали доверие среди наших заказчиков. Честно говоря, если брать мой бизнес и бизнес ритейла, наверное, в этом плане, с одной стороны, он проще, да, потому что нет такой большой конкуренции. С другой стороны, он более технологичный с точки зрения самой реализации. Ну и также большая ответственность, потому что на примере 2018 года, когда вы все знаете, что у нас проходил чемпионат мира по футболу, вот представьте, мы оснащаем системой обработки багажа аэропорт Ростов. И если, допустим, к намеченной дате аэропорт не будет работать, что такое система обработки багажа? Это, по сути, сердце и кровеносные сосуды. То есть аэропорт не открывается. Представляете, какой социальный взрыв, ну и, в принципе, как это возможно, не открыть аэропорт какому-то событию. Поэтому в этом плане большая ответственность. Но зато в ритейле, для меня, наверное, сейчас ритейл более сложный бизнес, потому что я только его начинаю изучать. И здесь важно там цвет, да, вот, допустим, черный цвет. Поколение Z говорит, давайте мы там будем сиреневый какой-нибудь или зеленый. Поэтому вот здесь просто нужно любить свое дело и быть профессионалом, и тогда у вас будет любой бизнес, которым будете заниматься, будет успешным. Спасибо, аплодисменты. Давайте еще один вопрос со стороны пессимистов. Я изучал тему создания бизнеса и нашел для себя один интересный момент. То есть, допустим, возьмем самый популярный кейс, из них кейс Стива Джобса. Все говорят, что он добился всего сам, но несмотря на это, у него была довольно влиятельная семья с большим количеством денег. И поэтому отсюда идет вопрос, была ли у вас какая-нибудь подушка или какой-то вариант Б, куда вы могли пойти, и что вы могли сделать, если у вас бизнес не станет каким-то основным, большим доходом, который позволяет вам жить, или если он банально не прогорит. Была ли у вас какая-то подушка, и как вы считаете, вы бы смогли добиться всего, если бы такой подушки не было, если она была, конечно? Мои деньги лично, они все работают в моих проектах, все я вкладываю туда. Что касается, была ли ситуация, или были какие-то мысли о том, чтобы подстраховаться, но вы знаете, я, наверное, может быть, излишне уверен в своих силах, и как раз я
не боюсь потерять какой-либо бизнес, потому что я уверен, что я найду в себе вдохновение и силы начать другое, новое дело на примере вот моего нового проекта «Мархинская». Вот это тоже один из показателей. Поэтому, отвечая на ваш вопрос, нет, подушки не было. Только той, на которой я спал. Хорошо. Давайте Аплодисменты. аплодисменты. Итак, друзья, у нас есть видеоопрос по теме нашего обсуждения, поэтому прошу внимания на экран. Как вы считаете, можно ли вывести свой бизнес на всероссийский уровень, находясь в глубинке? Наверное, можно. Да. Вот, допустим, находясь в Якутске, на всемирный уровень можно вывести? Ну, ребята же вывели Майтону и Драйвер. Почему нет? А на всероссийский, тем более, да? Конечно. Ну думаю, да. Вот Арсен Томский же смог на мировой. Но у него прям Он вообще мировой хорош, уровень, да? он вообще хорош, да. Да, можно. Что на это влияет? Мотивация. Нет, Невозможно? невозможно. Ни в коем случае, да? Ни в коем случае. А вот если взять в пример наших известных бизнесменов, допустим, того же Арсена Томского, как считаете, это просто дело удачи, да, получается? Ну, знаете, это связи, дело удачи тоже. Смотря какой бизнес будет. Если у тебя голова варит, это может. Если по связям, есть такой вариант. Но большинство роли играет это связи. Какие у тебя есть связи, договоренности. Вот это. Ну, конечно, можно. Что на это влияет? Каким образом это можно делать? Правильно оформленный проект. И от человека самого зависит, какие цели он ставит перед собой и на что направлен сам проект. Не, я не считаю город Якутск глубинкой, простите меня. А из Якутска можно поднять? Конечно, можно. Ну что на это влияет? Только инициатива человека. Инициатива. Да. Как вы считаете, это больше зависит от удачи или от труда? Ну, все взаимосвязано. Может, и от труда, может, от Удача старания. все равно тоже. Конечно, нужна. Труда. Удача есть ни при чем. Нет. Ну и то, и то. Может повезти, может нет. Удача Но это тоже важна. еще от ситуации в мире зависит. Я думаю, и то, и другое влияет на это. Удача все равно важна в этом деле. Ну, конечно. Труд. Удача не при чем. Нет, удачи ни при чем. Только труд. Обе варианта. Оба варианта, Серег. Через труд, да, ты пройдешь цели, добьешься. Но в этом же деле трудолюбивому нужна и удача. Друзья, мы просмотрели с вами опрос и увидели мнение нашего населения. Как вы все заметили, очень многие отмечают влияние удач на развитие бизнеса как такового. Согласны ли вы с этим? Согласны ли вы с тем, что удача важна и она предопределяет развитие бизнеса? Добрый день, меня зовут Екатерина. Я хочу сказать, что все-таки удача может это оказаться первым или оказаться в нужное время в нужном месте. И все-таки вот все-таки нет же формулы успешного бизнесмена, успеха в принципе, и нужно использовать как-то комбинаторно, где-то использовать теорию, где-то поболтать побольше, пообщаться. И вот это мое мнение. Спасибо. Я думаю, что удача, скорее всего, это план «Б». На первом месте, конечно же, стоит собственная идея человека. Она должна быть в первую очередь прорывная, потому что большая часть бизнесов, которая прошла на международный уровень, они обладают как раз-таки такой идеей, которая вон там где-то, до которой сложно додуматься. Это в первую очередь ведет дело и в целом весь бизнес. Пессимисты, ваше мнение? По моему мнению, удача складывается из следующего. Это чем больше действий человек предпринимает, тем больше у него вероятность словить удачу. То есть чем больше действий он делает, тем вероятность того, что ему выстрелит удачный случай, повышается. Давай послушаем. По моему мнению, удача, она, конечно, иногда бывает важна, но удача никогда не может быть предопределяющим фактором, предопределяющим. Потому что как бы вам ни везло, какие бы связи у вас не были, если у вас нет идеи, если вы занимаетесь нелюбимым делом, если у вас нет особого желания продвигать свою идею,
никакая удача вам не поможет, и никакие связи вам не помогут. Поэтому, по моему мнению, удача, она может ускорить продвижение успешной идеи. Но эта идея могла бы выстрелить и без этой удачи, просто чуть-чуть помедленнее. Денис, интересно послушать ваше мнение, как прокомментируете? Я сидел, слушал и думал. Вот формулу успеха никто не раскрыл. Потому что если бы она была раскрыта, то все бы, наверное, были бы успешными. Опять же, что такое быть успешным? Если мы говорим про успех в бизнесе, то это одно. Успех вообще успешным в целом. Потому что ведь кто-то находит и удачу, и успех в каких-то других ценностях. Вы знаете, я вот верю и в пессимистов, и в оптимистах. И хочу сказать, что на сегодняшний день, и подчеркнуть еще раз, что находясь в Якутске, а я здесь не был 16 лет до того события, о котором я ранее сказал, я просто увидел огромный потенциал в вас, в молодежи, в людях. Я видел огромный фронт работы, что можно сделать, как нужно делать. И это все возможности для вас, для развития, для создания и открытия своих дел. Я говорил об этом, еще раз хочу подчеркнуть, что прежде всего нужно верить в себя, в свои силы, и нужно решить, кем вы хотите быть. Вы хотите работать в найме, и, наверное, даже это намного проще. Либо вы хотите открыть свое собственное дело, и нужно быть готовым к этому тернистому, сложному и ответственному решению. Потому что свое дело – это намного сложнее. Что касается возможности вывести созданный в Якутии бренд на мировой рынок, они точно есть. И примеров там множество, и то, что вы перечисляли, он не единственный. Поэтому не зависит от того, где вы родились, в Якутии, там, в Москве, в Московской области или там, на Чукотке, любой человек, то есть нет какой-то региональной привязанности к успеху в бизнесе. Просто везде есть свои талантливые люди, есть смелые идеи, которые можно реализовывать. Спасибо. Аплодисменты. Итак, друзья, наступил тот самый момент истины, когда вы можете поменять свою группу. Соответственно, пессимист, который проникся аргументами оптимистов, может перейти на сторону оптимистов, ну и наоборот. Соответственно, друзья, определяемся. Ну и давайте на счет 3 можно будет перейти. 1, 2, 3. Давайте. Здорово, у нас 3 человека перешли на сторону оптимистов. Ребят, поделитесь, пожалуйста, почему? Что вас сподвигло поменять свою сторону? Во-первых, это аргументы оптимистов. Они переубедили меня в том, что человек может трудиться, думать, и тогда его бизнес может и в будущем, как бы сказать, стать успешным. Хорошо, аплодисменты. Моя причина является в том, что то же самое аргументы оптимистов меня убедили в том, что непосильным трудом можно достичь и добиться высот. Аплодисменты. Молодой человек, пожалуйста. Буду честен, аргументы оппонентов не очень убедили. В принципе, я был не сильно другого мнения. Все-таки никто и не спорил, что нужна очень большая работа. Мы скорее утверждали, что нужна удача, кроме работы. Поэтому все-таки тема дискуссии была немножко в другом ракурсе. И все-таки меня больше убедили выступления гостя по поводу того, что все-таки важно верить в себя, пробовать себя, искать того, к чему у тебя лежит душа. То есть пробовать. Все-таки когда-нибудь, может, на 2-й раз, на 3-й, может, даже на 10-й раз у тебя обязательно что-нибудь получится, если ты будешь пробовать. То есть главное верить в себя, идти к своей цели. Все. Спасибо. Так, ну и давайте еще послушаем мнение стороны пессимистов, почему они остались при своей точке зрения. Я думаю, что все-таки одного труда недостаточно, и удача — это очень важный фактор для каждого бизнесмена. И если даже у тебя есть идея и цели,
трудолюбивость, то ты не можешь работать один, и тебе нужна команда, которая не должна тебя подводить. И это тоже удача, я считаю. Лично я думаю, что несмотря на то, что люди трудятся, есть желание, нет возможности развиться, потому что человек может находиться, допустим, в Якутии, в Улусах, где нет возможности. Из-за этого я считаю, что нельзя как-то выйти на всероссийский рынок, ну или на международный. Понятно. Аплодисменты. Денис, кто из наших участников вам понравился больше всего своими аргументами, выводами? Кого вы бы хотели выделить? Еще раз подчеркну, что все молодцы, спасибо, что пришли, поддержали. У нас здесь, конечно, были самыми активными Руслан, Вячеслав. Замечательная девушка. Вас как зовут? Ольга и Анатолий, да? Михаил. Наверное, я бы из всей аудитории выделил их 4. Было очень интересно послушать мнение в целом. Здорово, потому что подобные встречи, они помогают не только вам поверить в себя, не знаю, и изучить какой-то опыт, а также я многому учусь у вас, потому что это важно лично для меня, общение с такой подобной аудиторией, и хочется, чтобы в дальнейшем тоже были подобные возможности общаться. Мы точно это будем делать в масштабах и в рамках наших мероприятий. Спасибо. Аплодисменты. Так. Руслан, я хочу, чтобы ваш оптимизм вас не усекал. Вы перспективный молодой человек, потому что вы правильно формулируете вопросы, правильно рассуждаете. Поэтому верьте в себя, уверен, что у вас все впереди, все получится. Я вам традиционно хочу подарить книжку кулинарную про мясо, традиционно для бренда Мархинская, и набор замечательных ножей. Аплодисменты. Второго я выделю Вячеслава, потому что он был самым активным из пессимистов, и приятно, что вы перешли на место, как раз там книжка Стив Джобса. А вам, ребята, у меня достались кепки Мархинская, потому что, честно говоря, мне сказали, что только нужно будет поздравить одного. Поэтому я не мог вас тоже не выделить. Поэтому спасибо огромное. Друзья, пожалуйста, представьтесь, немного расскажите о себе. Кстати, хочу сказать, что в этих кепках точно у вас будет много всяких преимуществ на нашем проекте. Поэтому одевайтесь смело, приходите в наши фирменные магазины, которые сейчас будут открываться. Хорошо, пожалуйста. Меня зовут Руслан, я студент 4-го курса Северо-Восточного федерального университета, финансово-экономический институт. Добрый день. Еще раз, меня зовут Михаил, учусь также в Северо-Восточном федеральном университете. 3-й курс, финансово-экономический институт. Меня зовут Ольга, я студентка 1-го курса, филологический факультет Северо-Восточного университета, кафедра журналистики. Меня зовут Слава, и, видимо, сегодня встреча тех, кто хотел пойти на другой факультет, но почему-то волей судьбы оказался на гуманитарных науках. Я тоже хотел заниматься чем-то в районе ремонта самолетов, но волей судьбы оказался на юридическом факультете СВФУ. Сейчас я первокурсник. Тебе аплодисменты. Друзья, мы сейчас приглашаем вас всех подняться на наш подиум, еще немного пообщаться с нашим гостем, друг с другом. И на это, хотел бы, кстати, в завершение тоже на правах гостя сказать, что, ребята, рожденные в Якутии имеют право на успех. Поэтому формула успеха уже заложена, потому что мы уже в этом регионе получили необходимую закалку. Здорово. Аплодисменты. Это была передача «Я молодой». С вами были ее ведущие Елена Гагарина и Антон Васильев. Будем развиваться вместе. На благо себя и родной республики. Всем пока!
Спасибо большое, что пригласили меня на эту замечательную передачу. Я молодой, мне 45, и я молодой. Очень был интересный опыт общения с ребятами, с молодежью. Была затронута хорошая тема, подняты правильные вопросы. В целом я не разочарован, потому что я также увидел замечательных, молодых, талантливых и желающих меняться людей. Таких в нашем регионе, в республике очень много. И хочется, чтобы побольше таких передач проходило в рамках нашей медийной жизни или медиа жизни. Поэтому спасибо, я готов поддерживать, принимать участие в подобные проекты. И хочу всем пожелать быть не только удачным, но и счастливым. Потому что ты можешь иметь удачу, но при этом быть несчастливым. И становиться бизнесменами для этого не обязательно.